Еще раз, я безумно рада, что мой первый влог будет именно с этого места. Вы знаете, что камеру я купила 2 месяца тому назад, и я не снимала, потому что ждала тот момент, когда я реально захочу снять что-то интересное, и то, что меня будет... Вот мы прилетели в суровый Киев. С тобой погода, и снежок, где солнышко, где плюс 22. Что происходит в гримерке Open Kids перед концертом? Не, Андрей, ну это жесть, честно. Рука Ну, это жестко было вообще просто. просто на себя. Все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо. Ой, чувствую, я таки загуляю. Я загуляю. Если на утро болит твоя голова, мы скажем прямо. Піду я у садочок, наїмся червячків, твоє спички, моє дрова, очень хорошо. Не співай, тетя, чай, 4-3. Здравствуйте. Піду я у садочок, наїмся червячків, твоє спички, моє дрова, очень хорошо. Не співай, тетя, чай, 4-3. Здравствуйте. Ну, давай еще. Села, поела и опять пошла. И шла, пирожок наш.
Такое настроение, такая погода. А вот сейчас 3 часа и будет вот так. Будет Киев. Знаете, в чем опасность израильского duty-free? Вот в этом. Вот в этом. К сожалению. Вот в этом. Вот в этом. Вот в этом. Еще магазины мы проходим, и, короче, страшно, потому что деньги заканчиваются. Нет, я не могу отсюда уехать никак. Ребятки, к сожалению, из-за погодных условий в Украине мы не сможем приехать к вам в Кропивницу. Но не расстраивайтесь, концерт будет 12 мая, так что приходите, будем вас ждать. Ваша группа Open Kids будет тепленько. Наконец-то. Наконец-то мы прилетели в солнечный город Киев. Вы готовы, девчонки? Ой, я уже раздеваюсь, мне жарко, очень жарко. Снимаем все. Ну вот, ура, наконец-то мы приехали в тепло. Какое солнце. Мне жарко. Ой, фу, я уже снимаю пальто. Как сказал наш пилот, в Киеве тепло, минус 10. Аж пар идет со рта. Это я, наверное, холодная. Короче, я как-то быстро отвыкла от этого, и я не готова к снегу. А, нет, пожалуйста. Ё, капец. Поедет так, поедет так. Ну вот, ура, наконец-то мы приехали в тепло. Какое солнце. Мне жарко. Ой, фу, я уже снимаю пальто. Как сказал наш пилот, в Киеве тепло, минус 10. Аж пар идет со рта. Это я, наверное, холодная.